Мне было интересно проверить еще одну вещь. Такую вещь я хотел еще проверить. Ну, небезызвестный Laserman Titanium, так называемый TTI. Я хотел проверить, или этот вот фонарик войдет в чехол сбоку, или я смогу его здесь носить. Думаю, что он не войдет. Сейчас я еще раз проверю. Вот чудо, он вошел. Жестко так вошел. Не знаю, насколько хорошо видно на камеру. Так со светом, может быть, будет видно лучше. Вошел таки в боковой карманчик очень удачно. И что скажу, как будто здесь и был. Здесь вот он и будет, вот в этом наборе джентльменском. Кстати говоря, с правой стороны у меня есть удлинитель вот такой вот, который я сделал сам. Просто сточил эти края с обычного удлинителя на стандартные биты, на биты стандартного размера, в которые входят и биты от Laserman. Ну, обычные биты, которые от Laserman. Сюда тоже их можно всунуть. И вот так вот ими работать. Насколько хорошо видно на камеру. Но все здесь работает чудесно. Вот так вот это сточено. Вот так вот это одевается в Laserman. И все, и вперед, можно работать. Ну вот, как-то вот так вот. Спасибо всем. Пока.